Я думаю, про начало твоей карьеры, Оксана, мы рассказывать и расспрашивать не будем. Все и так прекрасно знают тебя и твое творчество, как начиналась твоя история. Но все Давай же, я расспрошу про твою карьеру, про начало, про середину. Что у тебя происходит? Давай знакомиться, Юр. давай знакомиться. Меня зовут Юра. Юра, я уже услышала. Тебя зовут Оксана, Оксана. приятно. Да. Я не могу не спросить, откуда такой псевдоним Акула. Самый ужасный вопрос, который просто преследует меня. И мне даже кажется порой, что определенные люди, в основном мужчины, очень боятся акулы и думают, что я такая очень злостная. Там много зубов. И такая, да, очень кусают. коварная, может быть, в общем, хищная, да. На самом деле это совершенно не так, как я считаю. Безусловно, я, конечно же, очень строгий, требовательный работодатель. Но без этого никак, наверное, в каждом бизнесе нужно иметь стержень и понимание того, что ты делаешь. И не только к кому-то, но и к себе. Вот в этом, наверное, все-таки проявляется моя акулья хватка, или, может быть, ростовское начало. Донские казаки, они, в общем-то, наверное, все-таки отдельная нация, у которых должны быть шашки наголо. Шашки наголо. Да. Но в целом, наверное, все-таки не у меня нужно спрашивать, соответствует ли мой псевдоним мне лично, но акула у нас изначально была задумана немного скандальной, да, при всем при том, что это музыка для ног такая легкая, музыка, которую ты очень быстро запоминаешь, вспоминаешь и воспроизводишь. Есть у нас, конечно, несколько таких песен, у нас несколько таких песен, которые мы писали прям в прикол, просто на уровне стёба, если говорить на сленге. Отлично. Но они зашли, да, отлично, и полюбились. Вот даже сегодня мне девочки, когда причесывали и укладывали, говорили о том, что часто вспоминают песню, допустим, «Ради тебя». Я говорю... Быть знаменитой – это, несомненно, мечтает каждая девушка. Но расскажи, наверняка есть обратная сторона медали. Да. Какая она? Отсутствие сна. Если ты востребован, то ты в любом случае очень много перемещаешься. Если ты востребован, не каждый тебя имеет возможность видеть, чувствовать, трогать, если хочешь. Да даже и ты сам себя, знаешь, порой просто в зеркало видишь. Ну, если ты девочка, то в тот момент, когда ты наносишь мейкап. И все время в пути, да, иногда это накапливается, и ты можешь, ну вот как сегодня, мы красили лицо, а я реально спала. Я везде сплю, когда удается, когда есть возможность. Там много же времени на это тратится. В кабинете стоматолога у вас в Новочебоксарске я тоже сплю. Ну, в общем, скажу, что спать приходится урывками, поэтому если ты стрессонеустойчив, лучше не надо. То есть в жертву приходит сон в первую очередь? Конечно. Поскольку я лично пою вживую, как это принято называть, то связкам нужен сон. Как и любым мышцам, да, сейчас очень модно стало, все поголовно бегают, занимаются спортом, все такие молодцы, не справились, вышли из 90-х в 2000-е. Поэтому я думаю, каждый знает, что такое мышцы и как им нужно отдыхать. Ну, то есть страдает организм в первую очередь. В любом случае, поэтому я пользуюсь возможностями и временными отрезками и сплю в кабинете косметолога, везде, стоматолога. Но ты же обязан следить за собой, и ты должен знать, что у тебя все в полном порядке, проверять постоянно, делать УЗИ всех органов, что я делаю в Чебоксарах. Вот у вас вообще как-то окучен мной ваш район, и последнее время у нас вообще гастроли... Мы всех к себе заманиваем. Да, чувашскими чарами. И последнее время у нас вообще все концерты ближайшие города. Казань, Ижевск, Чебоксары, Киров. Не там. Где мы находимся? Расскажи. Мы подловили тебя в Казани. Мы ее поймали. Акулья хватка. Еще один вопрос, который не могу не спросить. На что ты потратил свой первый гонорар? На запись гитары в песню «Такая любовь».
То есть весь гонорар ушел на запись песни? И не один. Это был накопленный гонорар нескольких концертов. Это прям были такие кровью и потом заработанные денежки. Их еще нужно было саккумулировать, их же нужно было не потратить. Поэтому, Не отщипывать там постоянно. Ты у нас не только певица и автор песен, но также еще была замечена на актерском поприще. Расскажи, где проходит тяжелее съемочный день? В кино, либо при создании клипа? Все совершенно по-разному, как и сам видеоклип, он может как-то очень быстро и легко отсняться, а может какие-то сложные локации, да, то есть все в частностях, мне кажется. И опять-таки, если ты в главной роли, то это одна история, если ты в какой-то там, условно говоря, массовке или просто фрагментально, хотя скажу, что как и мы, теле- и радиоведущие, еще запиши, пожалуйста, чтобы ты тоже знал, можем париться, да, и делать 25 дублей одной и той же фразы, так и в кино. Здесь все более масштабно, конечно. У нас есть такой маленький микрофильм, называется «109 лет как минимум». Взяли из контекста моих слов и назвали его так. Очень понравилось в этом городе, не знаю. Вот сейчас сижу, читаю письма. Социальные сети, интернет, их много разных. Там люди общаются. Даже песни рождаются, знаешь? Хочешь послушать? Где ты? Кто ты? Рвутся ноты. Это тоже такой экспириенс. Это и не клип, и не длинный, совершенно огромный какой-то, да, там с невероятными сюжетами фильм. Но тоже мне пришлось даже, я помню, мне пришлось даже спать на холодном полу. Мы прилетели с гастролей и почему-то не продумали момент того, что артист будет вечно недосып, как бы, да, и нам приходилось ставить пушку. Я всем вот так делала пальцем и говорила: если я заболею, на руках меня будет носить каждый по очереди. Нет, все обошлось. Везде есть маленькие свои нюансы, которых, как говорит мой папа. Ну, на съемках фильма там просто, мне кажется, все равно большее количество людей задействовано. Или... Смотря о каком фильме мы говорим, смотря какие задачи мы преследуем, смотря насколько ты подготовлен, смотря, как ты говорил, вкатывает это тебе или нет. И опять-таки ты не один в кадре, соответственно, взаимодействие. В большинстве твоих песен затронута тема любви. Конечно. Это надуманные истории, либо твои личные? Совершенно по-разному. Совершенно по-разному. Те синтезированные вещи, о которых говорила ранее, да, мы придумали, мы брали из головы, мы слушали какие-то истории, может быть, просто наших знакомых, друзей. Но с тех пор, когда я начала писать сама, я в какой-то момент остановилась и подумала, что если я вообще сама себя программирую? Что если вот так, как я спела, вот так, как вышло из меня, вот так, как я родила, вот так через какое-то время происходит в моей жизни. Вот с точностью до самого последнего момента. Я немножечко испугалась, даже скажу тебе откровенно, и решила сделать паузу. И сейчас, когда я не трачу большого количества времени на написание песен, они мне что? Они мне снятся. Они мне снятся, они все равно ко мне приходят. Но, естественно, когда ты... В этом случае самая главная задача была в том, чтобы смочь выйти из сна, но не выходить из него. Снова вернуться, дослушать, для того, чтобы все это можно было записать на диктофон. Ну а с этим уже снова и заново по той же самой старой доброй схеме садиться и трудиться. Так что багажа достаточное количество, но предпочитаю в данный момент, скажу, кстати, спасибо Геннадию нашему, Гена Дудин, это человек, который написал несколько крайних песен,
Одна из них, самая крайняя, которую мы сейчас отдаем в жизнь, она называется «Невеста». Перед этим песня называлась и называется «Подруга». Очень крутая вещь. Белою, летаю, манит юга. Что же ты сделала с нами, подруга? Он чужой, и теперь мы никто друг другу. Как же я без него буду, подруга? Девочки прям у меня плачут на концертах. А перед ней он написал мне песню «Мелодрама». Это такая возрастная. Мама, вчера на больших экранах красивая мелодрама, и мы с ним играли пару счастливую мало. Мне этого было мало, а ты наперед сознала, закончится мелодрама красивая. Стоит на всех радиостанциях страны, чем нельзя не гордиться. Гена красавчик. И после того, как я спела Генины песни, Гена стал известен, популярен, и теперь Лена Темникова, Полина Гагарина, вот сейчас крайняя песня, это Гена Дудин. Браво! Получается, Я не жадничаю, то есть мне не жадно отдать лавры кому-то еще, потому что ну, нельзя быть самым гениальным на планете. Ну, такого не бывает. У всех у нас есть какие-то нюансы, и идеальных людей еще пока не рождалось на самом деле. Поэтому, мне кажется, и в жизни быть жадным нельзя, и в творчестве тоже. И наоборот, круто, когда это какое-то коллегиальное, да, коллективное творчество. Чем большему количеству людей это нужно, тем больше шансов на то, что это станет еще более родится что-то популярным. такое известно, популярно. Ну, получается, твои песни, значит, все тебе снятся. Ну, не все, которые, некоторые, скажем так. Тут главное их успеть записать, да, с Успеть. утра? Не с утра, в этот же момент ты должен выйти из сна, записать и дальше. Ну, потому Ну, что это всё если ты будешь, у меня такое часто бывало, но я точно, ну как я, это же реально четкий, абсолютно стопроцентный хит. Ну как его можно забыть? Утром и запишу, думаю, я просыпаюсь и ничего не помнишь, конечно же, ну, потому что уже прошел кусок сна, и ты уже в другой параллели побывал. Мысли материализуются, ты теперь аккуратнее, да, к этому относишься? Намного. Давай плавно отойдем от любви, и у нас рубрика «Зимняя рыбалка». Ну вот смотри, сон, пусть будет сон, не будем тебя пугать, что тебе надо будет на лед куда-то выходить, ловить там кого-то непонятного. Ты вытягиваешь золотую рыбку. Какие будут 3 твоих желания? Я хочу, чтобы мои родители, мои близкие, мои родные, мои хотя бы кровно родные люди никогда в жизни не болели, не умирали, не уходили никуда. Ну, вот это, наверное, такое ощущение семейности. Мне говорят, что у меня такой знак зодиака, самый семейный рак, самый вот, наоборот, домашний. Это вразрез идет вообще моей гастрольной деятельности, да, уже 20-й год почти. Наверное, этого дико не хватает. И мне кажется, каждой женщине очень важно состояться как мать, как жена. Этого в моей жизни еще не произошло, поэтому огромное количество задач нужно успеть. И очень хочется не умереть глупо, очень хочется успеть сделать очень много важных, полезных, добрых, светлых дел в этой жизни. Это, наверное, второе желание. Но третье, уж коль мы говорим про будущее, шикарный супруг, самый лучший на свете человек, и замечательные, здоровые, успешные дети. Записали. Ну, рыбки передадим. Спасибо. Ну вот если, скажем, не желание, а места выбирать, вот в каких бы 3 местах ты хотела побывать? Везде, где меня еще не было. Ну, только 3. Но главное, чтобы там было тепло. Вот совершенно любые. Главное, чтобы там было тепло, и я не мерзла. Сочи. Над камень прибавить. Понятно, да? Ну, значит, самое главное – тепло. Конечно. Да. Все-таки Ну, тропики. Я южный человек, и ну, Рыбка. я так мягко говорю, такое домашнее растение, знаешь,
Какая-нибудь пальма на которую нужно каком-нибудь поливать, белом песочке ухаживать. Да, под палящим теплым солнцем. подходит. Уговорил, поехали. Окей. Что самое тяжелое в гастролях? Как относишься к перелетам, к переездам? Что больше Знаете, всего что бесит? самое Поезд. тяжелое в гастролях? Что больше всего бесит? Это когда люди, которые не узнают тебя, ну, потому что в жизни обычно я не выгляжу, даже сейчас на мне нет яркого мейкапа, я всегда максимально естественна, но в обычной жизни я не стараюсь подчеркнуть свою индивидуальность, ну, яркой, быть какой-то такой замеченной, да. Это может быть капюшон, это может быть совершенно не акцентированные какие-то вещи, да, и к тому же, когда ты постоянно перемещаешься, тебе важно, вот даже и сейчас девочки меня поймут, у кого есть формы, что когда ничего не жмет, ничего не давит, нигде тебе ничего не дискомфортит, это важно, когда ты постоянно перемещаешься. Самое отвратительное — это когда ты, опять, кто о чем, о лысой расческе, понимаешь, это когда ты засыпаешь в самолете, дождавшись, когда можно откинуть кресло, ты это делаешь. И какой-нибудь человек нелепый начинает тебя на эту тему Снимать. просто... Нет, не снимает. Меня невозможно еще как-то снимать, потому что, наверное, это не очень хочется снимать. На мне шарф, как, знаешь, как кавказская женщина, я там вся, у меня один нос, то есть там особо как бы никто и не поймет, что кто это и что это нужно снимать. Нет, когда тебя начинают сзади о чем-то просить, значит, поднять это кресло, потому что и какие-то странные сумасшедшие причины, ты понимаешь, что у тебя всего лишь эти 1,5 часа на сон, а дальше, как только ты выйдешь из самолета, ты спать не будешь еще сутки. И ты при этом должен быть в хорошем настроении, улыбаться и, конечно же, не выплескивать какой-то негатив от какого-то нелепого человека на людей, которые тебе ничего плохого не сделали. Вот за это я всегда очень злюсь, ну, даже не на саму себя, а на каких-нибудь, ну, кто у нас остается битый, груши для битья, директора, понимаешь? Им, конечно же, ну, опять-таки, мы же не можем знать, да, кто сядет за мной, рядом со мной или возле меня, поэтому очень злит, да. Приходится Вот такие терпеть моменты просто, издержки. да, ты сдерживаешься, ты никогда, однажды я не выдержала, и мне так было дико неловко и стыдно даже, наверное, потому что этот человек был старше меня, но он почему-то предпочел меня ударить в руку несколько раз, причем, ну, достаточно сильно. Я даже испугалась, думала, что-то случилось, может, помощь кому-то нужно, куда-то бежать, пожар или что. Ну, в общем, это долгая история, но, в общем, я была дико зла, и в определенных авиакомпаниях нет возможности пересесть на любое другое место. В этой, значит, была. И я спросила, мне разрешили, я же законопослушный гражданин, и я, пересаживаясь, просто не сдержалась, и, наверное, это сделала не ради того, чтобы какое-то облегчение испытать, как-то себя потешить, а для того, чтобы он больше так не поступал никогда с людьми. Я ему сказала, я говорю, вот так бы, говорю, к вам ваши дети, говорю, относились. И пошла дальше. И у меня такое двоякое было ощущение. Вроде бы я поступила правильно, потому что, ну, во-первых, это мужчина, взрослый человек. Как ты можешь женщину бить? Во-первых. Во-вторых, сонный человек. Как ты вообще, какое ты имеешь право трогать руками чужого человека, когда он спит, тем более? Ну, в общем, я думаю, что... Но моя совесть мне не позволила почувствовать какой-то вот кайф или облегчение. Я села, и, конечно же, уже не до сна, и все это во мне кипело. Но я мнимая. Я знаю, я всегда за все переживаю, я всегда всех оправдываю, я всегда всех стараюсь как-то жалеть и понимать. Но кто поймет меня? Иногда и такой вопрос. Мы знаем, что твои гастроли в США проходили с большим успехом, и ты даже решил там Проходили остаться. и проходят, и будут проходить везде. Ну, ты там Не решил только в даже США. так хорошо, что там остаться. Расскажи, чем занимался там. Ну, до этого, откровенно признаюсь, что я вообще терпеть не могла Америку. И в очередной раз, отправляясь туда, я просто всеми фибрами души прям молилась, как бы поскорее бы это быстро, там же быстро наши все люди. прошло. Когда ты приезжаешь туда, как мы обычно приезжаем в города,
очень быстро и не успеваешь ничего понять толком, как это все изнутри работает и почему. И тебе кажется, что все эти люди ужасные подхалимы, они улыбаются тебе, они как будто бы рядом с тобой как-то очень мягко стелят, и возникает какое-то недопонимание этих сладких очень, да, очень любезных и обходительных людей. Вот это, наверное, меня как-то... Ну, я очень люблю прямых и честных, а здесь ты видишь, что вокруг тебя какая-то ложь одна сплошная, неприятно. В серпентарий сошла. Но когда ты остаешься там, и ты смотришь на все происходящее изнутри и начинаешь понимать, как это работает, ты совершенно по-другому абсолютно смотришь на вещи. И я чуть не вышла замуж, я чуть не родила детей, я записала несколько треков, открыла компанию в соучредительстве, да и вообще выспалась. Выспалась, я начала правильно питаться, наконец-таки я перестала быть пышногрудой с 6 размером девушкой. В общем, дышала, жила, а не раб лампы, Бегал по белка в колесу. колесе. Да. Публика, как там? Отлично. Это же наши, в основном, конечно же, это наши россияне, которые, как и ты, как и я, в наши 90-е слушали, любили, чувствовали, понимали эту жизнь так же, как и мы. Мгм. А местные, они что-то как-то... К Кого нам, там приводили за ручку, я не знаю. к нам приходили нередко нигеры, как мы их тут называем, они там очень обижаются, когда, не дай бог ты вот так. Ну, это, либо это такая понебратская сленговая тема. Афроамериканцы, они постоянно удивлялись нашим каким-то блюдом, которое я готовила. Что такое борщ, они до сих пор, наверное, во сне только видят. У нас был один человек, его звали Биг Тим, он выше, чем наш потолок в данный момент, 2,5. То есть он, во-первых, невероятно высокий, знаешь, как вот в фильмах американских Санта-Клаусы, они же в краты больше, чем обычные люди. Вот он вот такой, он огромный, он высокий, он большой, он афроамериканец. Он съедал все на его пути, он как пылесос. Я не знаю, как его прокармливала жена, и чем она его кормила. Наверное, сразу кастрюлю. Да мало. Любимому. Мало, И остальным мало. мешать. Он просто, это мега. Я до сих пор не могу без смеха о нем вспоминать. И он всегда борщ, вот так делал. Молодец. Там, где мой борщ, он всегда спрашивал. Такой человек, он... Одессит американский. И когда нет борща, он такой, ладно, несите все, что есть. Это как Винни-Пух. Что, у вас больше ничего нет? Ну, тогда я Домой пойду уходим. домой. Раз уж мы начали про фанатов и поклонников, какой самый запоминающийся случай делали твои поклонники, чтобы заполучить автограф? Я уверена, что огромного количества каких-нибудь и даже смешных историй сейчас прям резко не вспомню. Мне постоянно напоминают мои ребята, с кем мы летаем, и помнишь этот, а вот этот случай, а вот это помнишь? Я такая, что-то припоминаю. То есть даже так бывает, потому что большое количество информации, она автоматически просто удаляется. Но этого человека не забудет никто. Это был цирк, в натуре цирк, как у нас в 90-е говорят, в натуре цирк. Какого-то города, на Т даже, по-моему, какой-то город. А парень, он всю жизнь копил деньги, чтобы купить мне невероятное количество. Я даже не помню, сколько штук этих роз. В букете они были вот так. Я взяла этот букет, и я реально думала, что я упаду. Я просто неожиданно... Перевешивал? Он невероятно тяжелый. Какие-то мягкие игрушки у него. А самое главное, он подарил мне кулинарные книги. Кулинарные книги. Вот такой человек пришел в цирк. Мы, конечно, очень весело встретили его всем цирком. Как он все это заносил? Я не знаю. Но он же качал, всю жизнь, ты понимаешь? Ну, тут просто рук не хватит, я думаю, столько. Вот да, И цветы, скорее и всего, он игрушки кого-то, обвести, да, в в любом зубы случае книги еще. просил.
Но я помню, как я этот букет везла в Москву. Он не проходил через ленту, не мог проехать. Он настолько огромен, что ну никак. И тети такие злыдни, ну, наверное, такие вот завистливые женщины, к сожалению, их очень много. Они с такой завистью и не хотели категорически просвечивать мой букет. И я за него боролась до последнего. Я его все-таки я поборола всех теть. Я с этим букетом прошла. И бабушка, которая, конечно же, не узнала меня, просто полы мыла. Она поворачивается: «Господи, боже мой, у вас день рождения, наверное», говорит мне женщина. А я ей говорю: «Да нет». Говорю: «У нас вот концерт был в вашем городе». Она: «Ой, боже». И я понимаю, что сейчас бабушке будет тяжело. Я говорю: «Это вам, женщина». И эти тети, которые не разрешали, Что? у них прямо как слюни, знаешь, в одной брызнули, в второй потекли. Я думаю, нельзя же быть такими. Она, конечно же, не поверила, она отказывалась там целую минуту. Но я представила, как осчастливятся все ее соседки, все соседи, как в каждой комнате у нее будет стоять вот на дачу, она, может быть, даже себе Да там отвезет. все по стояку пропахнет розами, наверное, во всем доме. Такого Ну, количества. мне же уже было приятно, значит, нужно сделать кому-то приятно еще. Мгм. А бабушке, ну, навряд ли кто-нибудь когда-нибудь подарит такой букет. Мне кажется, это самый достойный человек Мгм. на тот момент. Чтобы составить полную картину о тебе, мы проведем рубрику «Блиц». Сейчас я буду задавать вопросы, но ты можешь на них не обязательно быстро отвечать. Какой месяц ты считаешь самым оптимальным для отдыха? Январь. Почему нет? Какие песни ты поешь в душе? Свои. Новые, которые рождаются, свои. Обычно. В какой роли ты бы хотела сняться в кино? Как интересно. Ну, в главной, конечно, понятно, естественно. Мне кажется, что любая роль, кроме такой роли, любая несвойственная мне роль, но не такая, в которой ты совсем должен поступиться какими-то принципами. Не такая, от которой тебе жить станет тяжело. Тебе лично. Какая-то положительная, да, будет? Линия? Она может быть не обязательно положительной, но не настолько. Наоборот, ты можешь поучительно ее раскрасить, да, и ты можешь ее сделать еще интереснее, сочнее, добрее где-то, может быть, где-то резче. Она не обязательно должна быть положительной, но очень... Я же мнимая. И очень страшно слышать истории, когда люди играют в театрах десятилетиями какие-то ужасные, отвратительные роли, и потом их какие-то недуги могут свалить там, или вот что-то такое. Вот я, конечно, от таких ролей я буду отказываться точно. Ну, то есть что-то все-таки такое, да? Хотя душевное. никогда не говори никогда. Говори. Так, следующий вопрос. Чего ты боишься больше всего в жизни? Злых, коварных, глупых, жадных, мерзопакостных людей. Вот таких вот гнилых и черствых. Ну, мы тебе уже пожелали, чтобы они не встречались на твоем пути. Так что их больше не будет, не переживай. Твоя отрицательная черта характера? Вспыльчиво. Я очень быстро... Я эмоциональный человек. Я очень быстро могу вспыхнуть, но и также быстро отойти. Мне кажется, это лучше, чем дольше как-то человек это все накапливает в себе, да, живет, как-то это Быстро все пришло и легко ушло? перемалывает, и в какой-то момент самый неподходящий берет и начинает топить этим тебя. И так это делает долго, мучительно. И, ну, мне кажется, вот так даже, наверное, лучше. Оправдала свою отрицательную черту. Совсем скоро наступит Новый год. Скажи, ты примерял на себе роль Снегурочки? Угу. Было? Да, и неоднократно. Это были и детские сады, когда всегда, когда какие-то там длинные стихотворения нужно читать, значит, учить, да, там какая-нибудь зима, Снегурочка, какая-то там осень, ну, неважно, везде Оксана. И почему я? Почему камень опять в мой огород полетел? Уже детей нет, я не понимаю.
Всегда. Я уже привыкла с самого детства и не удивлялась этому. Снегурочкой я была в наши 90-е. Я помню отчетливо этот момент, когда это был дворец спорта Ростова-на-Дону. И когда мы уже отсматриваем видео, уже все прошло. И я вижу у Снегурочки, значит, на поясе, ну это же, конечно же, платье наше, да, вот, ну, наша русская шапка Снегурочки. И у нее на поясе висит Motorola Advisor. Просто вот, я Ну, должен куда-то дедушка скидывать. понимаешь, да? Я такая, ребята, почему мне не сказали, посмотрите, так же нельзя. С Моторолой. Модная Снегурочка просто. Ну, Снегурочка из 90-х. Дедушка вдруг запереживает, будет искать там. Оп, перезвонить. Ага. Такой вопрос. Ты сам застеснялся. Мне кажется. Мне очень стыдно, конечно. Но все равно зададим. Стыдно, кому видно. На какой вопрос ты бы хотела ответить, но тебе его никто не задает? Ну и ответить на него, соответственно. Вау. Сложно. Ну вот так прям резко, конечно, правда, сложно. Сколько детей бы вы хотели успеть родить? И я бы ответила, 4. О, где ты, мой принц? Вот так бы я хотела сделать. Ага. Какие планы на будущее? Мне кажется, я и про будущее очень много говорила сегодня, и про прошлое, и про настоящее. Да? Планы на будущее: выйти из салона, моего любимого салона в Казани, отправиться, наконец-таки, въехать. Мне концертный директор звонит и говорит, ну все в гостинице, тепло, все хорошо. Я говорю, я еще Стоят там не две была. пушки. Я еще не знаю. Он такой, ты где? Ну, в общем, добраться до своей кроватки, наконец-таки уснуть сладко-сладко, проснуться утром с шикарным настроением, вспомнить про наше интервью, про мои прекрасные косметические процедуры, успеть полетать на вертолете, дать интервью на популярном радиоканале, Каком-то там. дать концерт шикарнейший, как и всегда. И, возможно, все-таки вместе со всей командой улететь. Об этом мне сказал сейчас наш директор до того, как мы сели с тобой в кадр, отправиться в следующий город уже не стыковкой самолет-самолет, а стыковкой самолет-поезд. Вот в этом случае мои все планы на ближайшую неделю совершенно по-другому выглядят. Как, я еще сама не понимаю. Завтра в 12 буду знать, какой мой маршрут на ближайшую неделю-две. Это из кратчайшего. Ну а в целом, конечно же, найти человека, души в нем не чаять, не ошибиться в нем, рожать деток и прям рожать, не останавливаться. Возможно, найти девочку очень талантливую, ну ладно, честно скажу, уже этим занимаюсь, сделать ее акулой, отправить ее дальше в наше необъятное, да, и уже наконец-таки стать мамой, записать большое количество, много красивых, хороших, правильных, о любви, конечно же, песен, снять много клипов. Ну, все как должно быть. А еще мне составили астрологическую карту и сказали, эх, Оксанка, а вот когда у тебя новый взлет, ты станешь очень-очень богатой, ты будешь очень-очень снова безумно востребованной, вот тогда ты будешь с нами дружить, сказали мне мои звездочеты. Я говорю, ребят, если меня не испортило ничего до этого момента, да что же должно вообще случиться в этом мире? Конечно, буду. Поэтому буду дружить и с вами, Юр, и с вами, мои дорогие все, кто за кадром. Казань, Чебоксары, вообще вся наша необъятная страна, мир. Ребята, давайте жить дружно, любить, уважать друг друга и всегда друг другу помогать. Что спасет мир, кстати? Что спасет мир? Красота. Вера. Верьте друг другу и никогда не теряйте рассудок. Ну а если теряете, делайте это очень ярко и звонко. Спасибо, Оксан. Отлично пообщались Спасибо, с кружкой у камина. Ну а мы, в свою очередь, встретимся с вами в следующие выходные в 22:00 на телеканале «Зима».